Друзья, всем привет! Сегодня показываю земельный участок станицы Натухаевская, Краснодарский край. Участок квадратной формы. Хороший будет подъезд. Поставить дом можно будет любого размера. Земля здесь сочненькая, хорошая, под посадочку. То есть можно и жить, и с задней стороны дома что-нибудь посадить. Вот электричество, столб стоит на соседнем участке. От него же можно провести, там где видно машины. Оттуда будет подъезд. Улица тупиковая, заканчивается на этом участке. Видите, все тут в деревьях, плодовые деревья. Все здесь очень хорошо растет. 7,6 соток. Покажу размеры на карте. Вот данный участок. Размеры. (26 метров по фасаду). (29-30 метров вдоль участка, вглубь участка. Значит, дорога. Так, ладно, хорошо, не видно, с карты покажу, с Яндекс.Карты. Кадастровый номер. Натухаевская, улица Колодезная, 12, адрес. Вот количество соток 7,6. 7 населенных пунктов, ЛПХ. Кадастровая стоимость. Цена хозяина 1 150 000. Цена неплохая по сравнению рынком земли в Натухаевской. Цена неплохая. Значит, вот расположение участка. Школа, парк, стадион, поликлиника, магазины, магниты, рынок, второй рынок, администрация, садик, центр. Замеряем расстояние. Красного Октября, переходим на улицу Курганная. До сюда вот асфальт. Получается по асфальту 1 километр 760 метров. И по грунтовке немножко совсем до данного участка. В общем, получается 2 километра. Вот данный участок. Все развито, везде огородики, все застроено. Достопримечательности здесь вот парк живой природы, родник, здесь маленький такой накопительный прудик, что-то в этом роде. Тут же вот ферма, здесь хорошие кони, племенные. Отдыхать можно ездить, вот полянка одна, другая, сюда приезжают, из города приезжают. Джипы здесь иногда проходят.
до Анапы 25 километров, до Новороссийска 35 километров, аэропорт Анапский 35 километров, Краснодар 150 километров. Все, всем спасибо, подписывайтесь на канал, всем пока-пока.